Почему так много азиатов в очках? Из-за чего так много азиатов носят очки? У азиатов нет никакого-то особого присущего расе дефекта. Но в чем тогда причина? Из-за чего в Азии у людей плохое зрение? Когда интересуешься происходящим в Азии, то обращаешь внимание на большое количество людей в очках. Смотришь на похожих на улице. В очках чуть ли не каждый второй. Ведь понятно, что это далеко не все очкарики, ведь многие надевают очки по необходимости. Другой любопытный момент. В Южной Корее, Японии и Китае люди с плохим зрением заметно больше, чем в Камбодже, Вьетнаме или на Филиппинах. Странное дело, не так ли? Меня эта тема заинтересовала, и я стал гуглить на нескольких языках. Открыл медицинские отчеты и исследования. Даже спрашивал живущих в Азии наших. Правда, ответ был такой себе. Типа дело в другом строении черепа. Вроде как происходит характерная только для азиатов деформация глазных яблок, и зрение падает. Это, конечно же, полная чушь. Нет никаких специфических для азиатов расовых особенностей, которые влияют на зрение. Но какая-то причина должна же быть. Я ее нашел. Что тут скажешь? Опять виноват старик Конфуций, мобильные телефоны и азиатская конкуренция. Плохое зрение и Конфуций. Когда Конфуций говорил про важность учебы и создавал систему экзаменов, успешная сдача которых позволяла получить государственную должность, он вряд ли думал, что спустя века люди за учебниками будут терять зрение. В развитых азиатских странах, Японии, Южной Корее и Китае, дети начинают учиться в 3 года, и эта учеба длиной на всю жизнь. Нам вряд ли понятна серьезность вопроса, ведь у нас уровень образования показывает отрицательный рост. У нас физику заменяют физкультурой, а на самом высоком уровне говорят, что математика в школе преподается в ненужном объеме. Типа школьников достаточно базовых навыков письма и счета. Тем временем корейские, японские и китайские дети учатся по 16 часов в сутки. Детей жестко грузят учебой, потому что диплом хорошего вуза – пропуск на престижную работу. А ведь зрительный аппарат детей в принципе не рассчитан на такие нагрузки. В результате зрение стремительно падает. Дети растут умными, но с очень плохим зрением. Помимо ухудшения зрения, есть еще другая жестокая цена, которую платят именно корейские школьники. 46% старшеклассников в Сеуле находятся в стрессовом состоянии, которое приводит к суицидальным мыслям и попыткам самоубийства. Если ребенок проваливает важный экзамен, он может решить покончить с жизнью. Самоубийство – причина смерти номер 1 среди южнокорейцев в возрасте от 10 до 39 лет. Если взрослые сводят счеты с жизнью из-за чрезмерных ожиданий и потери работы, то дети прежде всего из-за бесконечного стресса и проваленных экзаменов. В Корее говорят, если вы спите по 3 часа каждую ночь, вы можете попасть в один из лучших небесных университетов. То есть Сеульский национальный университет, Корейский университет и университет Янсей. Если вы спите по 4 часа каждую ночь, вы можете поступить в другой университет. Если вы спите в 5 или более часов каждую ночь, особенно в последний год обучения в старшей школе, забудьте о поступлении в какой-то университет. В Японии и Китае ситуация с образованием похожая, хотя и не столь суровая. К тому же начало трудовой карьеры не означает завершение учебы, хотя она продолжается уже не в столь интенсивном режиме. В целом же в Азии, если родители могут позволить себе дать ребенку хорошее образование, маленький человек будет жить за учебниками. На зрение такое насилие влияет самым печальным образом. Плохое зрение и мобильные телефоны. Вторым фактором, который разрушает зрение, является социальность жителей Азии. Не зря азиат стал символом коллективизма. Социальные сети и все с ними связанное просто созданы для них. После непростой работы и обязательной учебы азиаты утыкаются в свои мобильные телефоны. Мобильные игры и общение в сети позволяют провести время, но еще больше увеличивают нагрузку на глаза. Типично для Азии реклама мобильных игр призывает забыть про сложный реальный мир и спрятаться в виртуальной вселенной. В мобильных играх все самое интересное – совместная деятельность в альянсах. А это не только общение, но и желание проводить в игре все свободное время. На работе монитор компьютера, книги по специальности, отдых за телефоном или телевизором. Глазам просто некогда отдыхать. Кстати, можно заметить, что и у нас детей в очках стало заметно больше. Они вырастают с телефоном в руках, зрение сажается незаметно. Плохое зрение и статус. Еще одним фактором, который увеличивает количество очкариков на улицах городов Азии, стало убеждение, что раз у человека плохое зрение, значит он много учится. Если много учится, значит у него хорошая работа и высокий статус. Очки стали показателем статуса и таким же обязательным атрибутом успешного человека, вроде дорогого костюма. Статусному человеку просто положено носить очки. Опять же важен момент быть как все. От человека ожидает определенный образ поведения и внешнего вида. Если человек действительно значимый, он должен соответствовать. Не знаю, есть ли в Азии люди, которые специально портят зрение, хотя если они готовы помереть за учебником, то что угодно возможно. Но если зрение каким-то чудом сохранилось, в продаже есть очки с линзами, без диоптрий, то есть с простыми стеклами. Еще можно носить очки вообще без линз, в смысле одни дужки.
В этом случае они в принципе не выполняют свою изначальную функцию. Они становятся аксессуаром, который показывает, что человек как все. Корейцы с обычными нормальными очками. Обратите внимание на сдвиг картинки в районе стекол. Сдвиг означает, что очки с диоптриями. Корейцы с очками без диоптрий. Сдвига нет, очки с обычными стеклами. Очки вообще без стекол. Очки без стекол пример для шуток, но их тоже носят. В качестве резюме. В статье сделан упор на Южную Корею. Просто в этой стране описанные явления проявляются в яркой и гипертрофированной форме. Сами корейцы гордятся тем, что они самые-самые. И страна самая свежая, и еда самая острая, и слепы как мыши из-за того, что учатся больше всех. Но сказанное в той или иной степени верно для любой страны Азии, в особенности Китая и Японии, где тоже крайне конкурентная среда и высокое значение образования. Там дети тоже буквально живут учебой. В плохом зрении виноваты не погодные условия, какая-то генетика или опасные пищевые привычки. Азиаты сажают свое зрение за учебниками и телефонами. С вами был Серпень. Благодарим за просмотр. Оставайтесь с нами и до новых встреч.